Упевнено, відкинувши пишне волосся, до сцени прямує Владислав Зиков. Цей учасник має більш жіночий вигляд, ніж деякі дівчата. Аби довести всім, що він справжній чоловік, Влад оселився в гуртожитку в кімнаті з сімома хлопцями. Когда я його побачив, я так зі спини таку свитю, тому що дівчинку зсілі в столі. Стоя точні рано. Спочатку йде в душ. Все там длинные волосы, это все моет, потом приходят это феном, сушат сушит, где-то целый час. Когда-то приводил девушку домой? Нет, вообще не видел Влад? Да, здравствуйте. Тебя не смущает, что э, у тебя длинные волосы и как раз вот люди могут путать тебя? То вот я, например, сзади только что чуть не перепутала тебя с девочкой. Нет, абсолютно не смущает Ты следишь за собой просто так тебе это нравится или для чего-то? Но помимо того, что я учусь, я еще занимаюсь модельным бизнесом. Ты, ты... Очень, хочешь, Очень хочу. Тогда иди, рви рычаг. Сердце красавиц, клавлах изменит. Слушай, неожиданно, но прикольно. Как ветер моя, для без страстки, Сердце взволует этими жгутами, Жжет и целует. Ну да. Не нормально. Не, не, но он, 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 есть, но он плохо, он как сказать, плохо извлекается, это неправильно извлекается. Он как бы есть, слух есть, но это, но. Он, но он, он, извлечение неправильно. Но это парадокс. Как парень мы с, такой, мы... с такой внешностью а может что? иметь что? Что? такой низкий, глубокий уже, кстати... голос? То есть мы предполагали увидеть все что угодно. Вот, вот это самый прикольный парадокс, когда девушки видели, кто поет, кто поет, но не знали каким голосом, а парни слышали голос, не знали, кто поет. Это Зыков Владислав, 20 лет, мы приехали из города Киев, учится на юриста работает моделью и мечтает попасть в группу Меладзе. Все так? Так. У вас потрясающая прическа. Потрясающая. Не надо завидовать, Стигель. Я да, но если бы природа была ко мне благосклонна так, как к вам. Да, Полечка, что ты хотел сказать? Вам надо превратиться в красивого, мужественного мужчину, извините за тавтологию, отрезать волосы. Меня уже, я уже устала от вида этих мужей, этих жена юношей или. Вас смущают мои волосы, да? И все. То есть их можно спокойность, это не проблема абсолютно. Давайте не будем привязываться к прическам. Это все-таки не, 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 не прическа в смотри. Опять же, если говорить о группе Константина Меладзе, группе Бис, которая была, это два были длинноволосых пацана. Мы говорим про и достаточно женоподобных, чтобы... если уж говорить о, о, об этом. Ни один рычаг не направился в вашу сторону. И это означает всего лишь то, что вы не проходите в следующий тур. На самом деле, я себя чувствую полноценным парнем и хочу оставаться однозначно парнем, никаких мыслей подобных, как у Евы Польной возникли, у меня никогда не было. Можешь что-нибудь Еве сказать? Ева Польная, я мужчина сто процентов от семени до пяток. Поняла Ева?